Добрый день, дорогие друзья! Сейчас мы находимся на Оболонь Резиденс, в квартире 70 метров квадратных. Это квартира для полноценной семьи с двумя детьми. И здесь на 70 метрах квадратных мы вместили 140. И сейчас я вам это докажу, потому что дизайнер у нас тут очень постаралась. И все сделано максимально комфортно для жизни. У нас такая обширная прихожая. То есть и здесь у нас спряталось наше сердце нашей всей системы. Начнем с системы водоподготовки. Сейчас еще идет процесс ремонта, то есть он еще завершен, как обычно, на 95%. Вот. Здесь у нас еще будет пожарный гидрант, это требование безопасности от застройщика, его пока временно сняли, потому что здесь устанавливалась система водоподготовки. Вот. У нас здесь система водоподготовки Aquantis. Вот. И получается, есть датчики от протечки. И здесь самое интересное, у нас наша система от протечек, она скрыта за двойным дном. Это очень классное решение. То есть, смотрите, раз, надо обслужить, пожалуйста, открыли, обслужили. Это надо производить раз в полгода. То есть на самом деле не часто, и вот закрылось, и все, и не видно. Здесь из особенностей этой системы то, что у нас здесь освещение сделано на KNX. То есть это такой международный протокол. У нас вот такой огромный щиточек получился. Вот здесь у нас вот блоки KNX, которые управляют освещением и шторами. То есть это в принципе довольно-таки простая система. У нас вот такой вот еще слаботочный щиток, тут очень много LED подсветки, вон блоки питания разместилась вся слаботочная охранная сигнализация, у нас интернет Ubiquiti здесь, довольно-таки хорошее решение, то есть у нас здесь все довольно-таки стандартно, но хорошо. Еще из особенностей данной квартиры у нас здесь есть то, что у нас здесь есть полноценная система вентиляции. И вот у нас блок вентиляционный вот здесь разместился. Очень важно, чтобы у вас в квартире была система вентиляции. Многие заказчики этого не понимают, но если есть датчики CO2, то это сразу заметно, можете увидеть, потому что норма по CO2 это 850 единиц, то есть и если больше там 2000 единиц, например, то вообще рекомендуется убирать детей из комнаты и проветривать помещение. Ну, соответственно, у нас никто это не делает, а потом начинает голова болеть, плохое самочувствие, у детей начинается аллергия, пылевой клещ и так далее. То есть на самом деле этого всего можно избежать, установив полноценную систему вентиляции. Вот мы сейчас слышим, у нас еще тут делается ремонт. Итак, что у нас еще интересного в этой квартире? У нас тут, смотрите, у нас домофон идет Bass IP. Вот видно, можно посмотреть, кто когда приходил. Вот есть фотографии. То есть вот мы приходили. И вот какой-то незнакомец в маске пытался к нам проникнуть. Я вас не распознала. Вот. Ну, на самом деле это мастер по телевизорам, но попугаем вас немножко. Смотрите, у нас здесь очень классная серия дизайнерских выключателей. Это Young OS990. И это KNX выключатели. И можно сейчас посмотреть на эти выключатели. Вот очень они удобно, что у нас они touch получается. И эти же выключатели мы сейчас можем вот пройти и показать. Они у нас еще и работают на климат-контроль. То есть можно управление климатом в этой же серии подключить. И вот видите, аж 6 клавиш. Вот они все, и когда клавиши срабатывают, еще есть подсветочка. На самом деле очень удобно и красиво. Строго на север, порядка 50 метров, расположен туалет. При входе у нас так называемый гостевой санузел. Ну, гостевым его сложно назвать.
У нас здесь вот и очень классные. Вот эти двери, надо будет еще ссылку на них скинуть. Очень мне нравится. На самом деле это самые такие удачные двери в дизайне, которые я видел. То есть они, во-первых, полностью металлические, с элементами стекла. Они у вас никогда не разбухнут. Это скрытый монтаж. Они довольно-таки массивные, добротные и очень долго прослужат. То есть очень рекомендую, особенно для санузлов, очень классно. Так, что у нас? Здесь у нас все довольно-таки стандартно. Широкий санузел за счет еще дополнительного остекления, то есть за счет того, что у нас есть зеркала. У нас здесь получается увеличивается простор. И можете посмотреть, какой шикарный, вот шикарная плитка. И вот какой вот у нас это переход получается. Здесь у нас инсталляция, немножко пришлось выдвинуть. Но вот этот шикарный переход как сделан. В санузле у нас также щелевой диффузор для вентиляции. И также у нас тут есть датчик движения. Сейчас я выключу основной свет. Это сделано для ночной подсветки, как бы автоматика. Это ночной сценарий. Сейчас я выключаю основной свет, и когда вот я захожу, начинает такая подсветочка. Но я хочу заметить, что очень не рекомендую эту ночную подсветочку именно димировать. И у нас в системе, если мы уже делаем такую красоту, поставить лучше систему «Умный дом», чуть-чуть доплатить, там дополнительно еще 20% к нашей системе электрики. Но мы получим комфорт в плане чего? Что ночью будет включаться, это на самом деле сейчас как бы ночная подсветка, вроде все классно, но когда вы заходите сюда ночью, оно будет немножко вас слепить. А если сделать его во время суток ночное потускнее, тогда будет вообще... Дорогие друзья, когда мы заходим в ванную комнату, мы не замечаем самого главного. А самое главное — это постирочная зона. Для всех квартир мы крайне рекомендуем использовать стиральную и сушильную машину. Здесь у нас находится корзина для белья. То есть сюда будет складываться наше грязное белье. Вот. И здесь у нас есть стиральная машина, сушильная машина. И вот здесь вот мы сможем сделать, постирать. Стиральная сушильная машина у нас Miele. Это, в принципе, премиальный сегмент для стиральных машин. Это лучшего ничего нету. Ну, по крайней мере, я не знаю. Вы мне можете написать в комментариях, что вы считаете лучшим. Сейчас это лучшие стиральные машины и сушильные автоматы. То есть совместные не рекомендую. Вот именно классный вариант, когда есть и стиральная, и сушильная машина. Все, бомба. Выходя из гостевого санузла нашей постирочной зоны, мы попадаем уже в главную комнату, комната-гостиная. У нас здесь небольшая, относительно небольшая кухня и кухонная зона с стульями такими, креслами мягенькими. На самом деле это такой компромисс между обычным стулом и мягким диваном. Я, в принципе, люблю больше диванчики, я стулья не люблю. А вот это вот такое кресло мягенькое, оно довольно-таки комфортное. На самом деле очень классно в нем сидеть и там принимать, кушать. Там можно развернуться, очень классно. На самом деле удобно. Такая у нас дизайнерская люстра здесь висит. У нас есть, получается, духовой шкаф, микроволновая печь. Это все тоже Miele. И у нас есть где-то здесь холодильник. Так, все, вот у нас холодильник. Это у нас шкафчик. Холодильник открывается правильно, то есть мы с холодильника взяли еду. О, тут же морозильник. Это холодильник у нас Miele, вся техника Miele. И вот у нас сразу есть моечная зона, где можно там разморозить продукты. И тут же у нас есть посудомоечная машина, тоже Miele. Варочная поверхность, как вы тоже догадались, это тоже Miele. Здесь у нас самое лучшее, в принципе, что можно предложить именно для хозяйки. Это самая классная техника. Да, она не дешевая, но это топчик. Вот у нас есть
шланг для того, чтобы можно помыть голову удобно. Вот. Здесь у нас в смесителе сразу, помимо того, что есть обычная вода, горячая, холодная, есть еще водичка очищенная. Слушайте этот звук, это работает дополнительный моторчик. То есть здесь у нас стоит система фильтрации воды с дополнительным мотором, то есть она требует электрику. Кто хочет себе поставить подобную систему, должен предусмотреть под нее розетку. Опять же, у нас здесь на кухне есть вентиляционная вот решеточка, вентиляция. Она полностью совпадает по дизайну с треком. Получается, у нас трековый светильник и вентиляция, они как будто бы едины. То есть оно не выделяется. То есть система вентиляции, тех, кто боится, что она будет выглядеть как-то очень страшной. И кто-то говорит: о, мне эти короба. Ну, смотрите, есть короба. Да, есть короба. Вот, есть у нас система вентиляции. Опять же, вот у нас вентиляционная решеточка. То есть, но можно это все обыграть довольно-таки красиво. И вот когда мы используем трековые светильники, они похожи, очень похожи. То есть, смотрите, то есть, есть вентиляция, и это выглядит не страшно. У нас здесь есть телевизор, встроенная ниша. У нас здесь биокамин. У нас здесь установлены электропривода, и сейчас мы создадим вам такую обстановочку именно вечернюю. Сейчас закроем штору, на шторы blackout. И вот нажимаем на кнопочку, и у нас шторка закрывается. Можно создать такую вот новогоднюю атмосферу. Вот елочка у нас горит, камин. Смотрите, как это кайфово. Ребята, это кайф и балдеж. Сидеть, смотреть на огонь. Он похож на настоящий. Звуки вот этого тлеющих бревен. Это очень классно. Очень рекомендую. Похоже на настоящий, абсолютно. Ничем не отличается. Сейчас покажем, как у нас сценное освещение работает. По одному выключить все. Все очень прикольно. На самом деле выключатели первый раз может показаться, они немножко, ну, как бы непривычно, но к ним очень быстро привыкаешь. Легкие нажатия на клавиши. Вот мы сейчас blackout штору сейчас откроем, надо просто подержать. Вот подержали, и у нас открывается штора. То есть если мы хотим наполовину, можем опять нажать на кнопочку, у нас остановилось. Опять подержали, открывается. То есть очень удобно, не надо никуда бегать. Нажали на кнопку, оно у вас открылось. Тут же мы можем регулировать систему климат-контроля, то есть температуру на пульте. У нас есть теплые полы, очень все комфортно. Итак, мы переходим из комнаты нашей главной в детскую. Тут здесь детская для двоих деток. У нас есть специальная двухъярусная кроватка, то есть где они могут спать. То есть она довольно-таки удобная. Есть дополнительные шкафчики. Здесь еще будет рабочий стол, там где детки смогут делать уроки. Но он еще пока не приехал, мебель заказана, еще просто не приехала. У нас здесь также штора, которая поднимается, опускается с пульта. Сейчас я ее подниму. Трековая система светильников. Она специально сделана, потому что здесь тоже есть приток свежего воздуха. Вот наша вентиляционная решеточка. Выглядит все не страшно. У нас получается дополнительный короб
сбоку, слева и справа. Ну, здесь, получается, вентиляция идет по этой стороне. То есть она выходит в санузел напрямую, поэтому этот короб чуть-чуть шире. Для детей есть телевизор, есть диванчик, где они смогут с друзьями посидеть, поиграться. То есть все для... Ой, блин, я в этом диване утонул. Ну, совсем мягкий для детей. Узел примыкания обоев к штукатурке. Венецианка, штукатурочка декоративная у нас на стене, очень красиво выглядит. Вот. То есть такое сочетание на самом деле сразу и не поймешь, что здесь у нас обои, а здесь у нас штукатурка. Очень классно. Так, опять же вот эти двери. Мои любимые на самом деле кондиционеры. Наш камин похрустывает. И мы переходим в нашу главную комнату. Это наша спальня. В спальне у нас сразу стоит огромный гардероб. Видите, вот я сейчас темно, сейчас я зайду, есть датчики движения, подсветочка и такой шкаф. Здесь у нас хозяйская спальня. Привычные уже свисающие светильники, здесь уже не в другом дизайне, довольно-таки классные. У нас здесь можно на кровати удобно управлять освещением. Где наша лампочка? Вот лампочка включилась. На самом деле выключатели уже именно в спальне очень классные, они не клацают, очень легкое нажатие. У нас зеркало включилось. Вот сейчас всю подсветку включим. Вот. Так, фух. Ну, таким большим салонам здесь, конечно, не место. 900-килограммовое перышко. Осторожно! Надо привыкнуть к этим подвесным светильникам. Я думаю, что у заказчика, наверное, та же самая проблема. У нас мраморные подоконники, можно посмотреть откосы. Это вам еще Володя расскажет нюансы по откосам. У нас здесь самые простые батареи, но эти простые батареи дополнительно укомплектованы термоголовкой, которая управляется через систему KNX. То есть есть проводочек, это проводная система. То есть у нас батарея работает автоматически. И таким образом вы можете реально экономить на отоплении. То есть когда вас нету, да и в принципе когда вы есть, не надо ходить вот это вот руками поправлять термоголовки, то есть вам холодно, жарко, все делается автоматически. Климат, такой же самый климат-контроль, как в автомобиле. У нас здесь есть столик, дамский столик, для того, чтобы сделать мейкап и красоту. Здесь еще будет стульчик, еще не приехал, я так понимаю. Зеркало с подсветкой, все довольно-таки удобно и комфортно. У нас здесь есть система управления шторами. И мы переходим плавненько в наш хозяйский санузел. Есть зеркало, которое покажет, пора вам идти в спортзал или не пора. Здесь у нас все уже довольно-таки проще. У нас здесь есть душевая кабина. У нас в душевой зоне тропический душ, обычная лейка и щелевой трап. Вот здесь вот у нас красивая крупноформатная плитка. И смотрите, какая классная плиточка на стене. Заставила нашего плиточника она поплакать, потому что подобрать к ней затирку было непросто. Зеркало с подсветкой. Умывальник. Все просто. Можно посмотреть узлы примыкания. Именно плитки к зеркалу. Конечно, эта плитка не для... Бирюзовая плитка не для того, чтобы примыкать ее к чему-то, потому что она имеет свою фактуру. Вот, но все равно это довольно-таки культурно получилось на стене.
Ну что, а по таким маленьким нюансикам сейчас еще наш Володя расскажет уже именно строительные детальки. Приветствую, друзья! Мы находимся на Облонь Residence, и я добавлю немножко технических моментов, расскажу по спецификации отделки этого интерьера. Получилось все очень бомбезно, круто. Мы находимся сейчас входная группа коридор. Отделка по стенам у нас сделана с декоративной штукатурки. Откосы, примыкание к дверной раме. Это не самый дешевый материал, но более надежная, чем покраска. Он хорошо моется и более плотный и устойчивый, чем обычная покраска. На полу у нас здесь лежит плиточка формат 60 на 1,20 м, серенькая, красивая. Переходит в гостевой санузел также аккуратный переход, подрезка идеальная. Подрезка обязательно на стыке дверной рамы по центру. Дверь скрытого монтажа. Она необычная, она вот с такой дополнительной дизайнерской подсечкой. Я ее так называю. Такая нишка. Вот это еще рама двери. Это металл, который также отделывался вот этой же декоративной штукатуркой. Вот так примыкает малярка, стеклохолст. И потом вот это все вместе красится с рамой. И остается элемент такого декора рама алюминиевая. Примыкание к потолку в этой зоне у нас без багета, так как здесь проходят вентиляционные трубы и этот потолочек понижался. Но он обязательно армирован через уголок и дополнительно герметик в уголку аккуратно. Мы его не видим, потому что очень тоненький слой и все аккуратно сделано. Зайдем в гостевой санузел. Здесь покажу такие мелкие детали, не совсем простые в работе. Вот это у нас плитка крупный формат с глянцем, таким глянцевым покрытием, как стекло. То есть это непростая резка. Плиточники, которые укладывают крупный формат, это точно знают. Когда тебе на одном полотне плитки попадает отверстие под унитаз, гигиенический душ, это всегда игра в рулетку. Насколько должен быть профессионал с правильным инструментом, чтобы это вырезать, все аккуратно и не лопнуло. Ну и, конечно, когда у тебя еще присутствует подрезка под откос, посмотрите внимательно, что это нарезано с одной плиткой и рисунок плавно переходит на другую сторону. То есть это делался рез, потом шлифовалось, чистовой рез, и дальше формировался угол 45. Он очень аккуратный, практически незаметно, что здесь есть стык, как одно целое полотно. Потолочек здесь также из гипсокартона. Примыкание к плитке очень аккуратная, одна тоненькая линия. Также, чтобы не было трещин, делается примыкание через дополнительный герметик. И это будет всегда стоять надежно, без трещин, с красивой тонкой линией. Встроенные смесителя. Ну, с такого более особенного здесь добавить нечего. Перейдем дальше. Попадаем мы сейчас в кухня-гостиная. У нас здесь в коридоре плиточка, как я говорил, а здесь уложен паркет. Аккуратный переход, стык. Здесь паркет укладывал подрядчик, который делал комплексную работу и продажа. И на вот этом переходе пробковый стык, пробковый корок на вот этот стык. Он аккуратный, но мы используем в основном герметик. Как на мой взгляд, он более надежный, потому что пробка, она со временем может потерять цвет и она выдавливается. Есть такие нюансы в пробке. Что здесь есть особенности? Вот эта столешница, она сделана из металлического каркаса, обшита двойным специальным гипсокартоном титаниевым усиленным и обложена плиточкой. Плиточкой крупного формата, которая тоже нарезалась вручную. Везде резы 45, шлифовка. Подобранный также рисунок
Это непростая работа плиточника. То есть этот рисунок максимально старались повторить на переходящую стену. Также у нас такая плитка крупного формата есть на рабочей поверхности. Все оно очень сочетаемое, красиво. Еще также не просто эта плиточка уложена здесь. Была под нее сделана ниша, потому что толщина плитки также 6 мм плюс клей. У нас здесь идеальный переход в декоративную штукатурку в одну ровную плоскость, в одну ровную линию. С этой стороны мы видим обои, а с другой стороны у нас примыкание декоративной штукатурки. Также у нас здесь потолки гипсокартоновые и есть гипсовая лепка с дополнительной подсветкой. Тоже стык, как и на дверях, через такую дизайнерскую подсечку. Она повторяется у нас как на дверях, также и на потолочке. Здесь у нас заканчивается потолок, и это уже гипсовый карниз. Без каких-то переходов, трещин, все очень ровненько, красиво. И мы имеем внутри классную, красивую подсветочку. Дальше у нас в этой комнате есть такая изюминка, подоконник. Не простой, а широкий специальный подоконник мы сделали. Для того, чтобы можно было на нем присесть. При желании можно прилечь. Очень большое панорамное окно. Здесь комфортно провести время. Также мы можем с этой зоны посмотреть телек, полюбоваться камином. Здесь спрятан у нас радиатор. Вот через такую аккуратную решеточку можно просмотреть, что у нас стоит там 2 радиатора. Все, они съемные для того, чтобы можно было их при необходимости снять. Очень комфортно, удобно. Также у нас по отделке декоративная штукатурка, а на откосах покраска. Откосы обязательно загидроизолированные, утеплены, ну и покрашены влагостойкой краской. Очень все аккуратно и надежно. Детская комната также получилась довольно просторная. По отделочных материалах здесь также у нас декоративная штукатурка и с элементами обои. Обои очень прикольные у нас на этой стеночке. Также у нас гипсовая лепка, подсветка, встроенный трек. Вентиляционный диффузор щелевой. Примыкание потолка и декоративной штукатурки тоже очень аккуратное через тоненькую линию. Плинтус у нас по всей квартире установлен деревянный. В мастер-спальнях у нас по стенам отделочные материалы. Это обои. Вот у нас обои на вот этой стеночке, на вот этой. Дальше они переходят в панели. Также обращаю внимание ваше, что панель вот эта, она заподлицо с этой стеночкой. При монтаже была заложена толщина вот этих панелей, и вот эта стеночка наращивалась гипсокартона, для того, чтобы это была одна линия. Подоконники у нас мраморные. Примыкание всегда красивое снизу, аккуратненькое. Его хоть не видно, но оно всегда у нас должно быть тоже четкое, ровненькое, красивое. Также примыкание подоконника к окнам сделано через герметик. Закарнизные ниши, щелевой диффузор. Вот в этой комнате у нас есть тот же багет гипсовый, но он уже у нас идет без такого пазика, а ровненький переход к потолочкам. Нету в этой комнате такой дизайнерской подсечки по карнизу. В спальне у нас есть большой гардероб, достаточно большой для спальни. Установлена раздвижная система дверей. Этот проем полностью изготавливался под размер этой раздвижной системы. Обязательно это вертикальные линии со сторон примыкания.
обязательно вертикальная линия для встроенной закладной. Здесь ошибка может быть как бы по погрешности максимум миллиметр, потому что эта система не будет работать. Вот посмотрите, как оно аккуратненько промыкает. Это одна ровная линия. Также здесь сочетание двух отделов декоративной штукатурки и обоев. Переход, но он аккуратненько подрезан. Одна ровная линия. Поэтому все это смотрится очень круто. Так легко она открывается. И так легко она закрывается. Конечно, если здесь была бы погрешность там миллиметра 3, это уже было бы некомфортно и некрасиво. Точно так же мы имеем вход с этой стороны. Такую же ровную линию мы выдерживали. И вход в санузел у нас также через такую же систему. Здесь все стены выдержаны в миллиметр. Все размеры кратно миллиметру. Все уголочки. Здесь я зашел в санузел. Мастер санузел. У нас такой переходик есть плитки и декоративной штукатурки. Для того, чтобы правильно этот переход сделать, чтобы не появлялась в этой зоне трещина, плиточка с этой стороны должна обязательно подрезаться под 45, заполняется штукатуркой, армируется и потом выполняется отделочный материал. Тогда у вас никогда не появится здесь трещина. То есть обязательно при правильной выготовке угол 45. Мы в этом санузлу имеем вот такую полочку, с которой спрятана инсталляция. Просто установить эту инсталляцию без каких-то дополнительных крепежей, она не будет работать, она просто выпадет. Поэтому вот эта конструкция вываривалась с металла, потом мы делали усиление со специальной влагостойкой фанеры, дальше обшивали гипсокартоном и обкладывали плиткой. То есть сейчас это как цельный монолит, она не простукивает. Цельный монолит мы имеем, поэтому это всегда будет надежно стоять и работать. В этом санузлу подобрано 3 вида плитки, они все с аккуратным переходом. Вот аккуратные линии в этих углах, везде аккуратная подрезка 45-я. Также мы имеем вот здесь очень аккуратную переход плиточек в одной плоскости, в одной линии. Дорогие друзья, для того, чтобы вы получили удовольствие от ремонта вашей квартиры, обязательно выбирайте правильных подрядчиков и обращайтесь к профессионалам. З нами будувати легко. Дорогие друзья, поздравляю вас с наступившим 2022 годом и желаю, чтобы в этом году вы смогли воплотить свою мечту и сделать такую шикарную дизайнерскую квартиру. А для того, чтобы ее реализовать, эту мечту, вы знаете, к кому обращаться. У нас полный комплекс работ от дизайнерского решения, от инженерных систем, то есть мы полностью ведем проект от начала до конца, а также и строительство. То есть, приходя к нам, вы получаете полный комплекс работ от проектирования до ввода в эксплуатацию. На самом деле вы можете просто нам принести большой мешок денег, как Дед Мороз, и мы вам на выходе выдадим ключи уже с готовым ремонтом, и вы можете просто заехать и наслаждаться жизнью и не беспокоиться, что в процессе ремонта для вас будет какой-то дискомфорт. З нами будувати легко.